Витая в эфире телеканала «Март» программа «Диалог». Сегодня у нас в гостях Юрий Гранатуров, співголова всеукраинской партии «Наш край», Миколаївський міський голова 2013-2015 років там депутат Миколаївської міської рада. Здравствуйте. Добрый день. Юрий Саич. хочу с вами обсудить ряд важных для города тем и, наверное, одна из животрепещущих – это проблема с транспортом. Совсем недавно была забастовка маршрутчиков, требовали поднятия тарифов на перевозки. Вначале вроде как бы городская власть пошла, сказала, что тарифы поднимут, потом было заседание с полком, приняли решение тарифы не поднимать. И вот до осени мы ждем все-таки, каково будет решение. Как вы можете прокомментировать эту ситуацию, поскольку вы, как городской голова, в бывшем имели уже опыт такого общения с нашими перевозчиками? Достаточно Острый и тяжелый опыт общения. Ну Как Это... вы прокомментируете возможность повышения тарифов и необходимость их? Проблема для застарела, сейчас. смотря как преподносить этот вопрос. А в чем застарела эта проблема? Еще с далеких 90-х маршрутки плотно вошли в нашу жизнь. Они стали альтернативой развалившемуся тогда муниципальному транспорту. Был уничтожен полностью <coughs> в силу разных обстоятельств автобусный парк, который был очень большой. Да, и троллейбусы, и трамваи медленно, но уверенно стали приходить в негодность. И те попытки, которые осуществлял Владимир Дмитриевич Чайко, то совместно с банком Аваль приобрели 5 троллейбусов, потом несколько лет нет, потом опять три троллейбуса, потом проблема с Львовским э, заводом, который так и не передал нам три троллейбуса, несмотря на ряд уголовных дел и целый ряд проблем, если помните, печально известные братья Чуркины этим тогда занимались в Львове. И так ничего, городская власть по сей день и не добилась, ничего вернуть не удалось. И ситуация такова. Все очень просто. Две трети города, трамваи и троллейбусы, треть города, были большие автобусы, и практически маршрутов почти не было. Это было в советский, э, небольшой постсоветский период. Но потом частный бизнес э, в какой-то период спас город, выручил его. Так же, как у нас не работали все хлебзаводы и 40 пекарен, появилась тогда при мэре Берникове Александре Яковлевиче, Карцев Сергей Николаевич, тогда зам городского головы, молодой, этим занимался. И э, вопрос был на тот период решен. Да, это не перспективный вопрос, но люди ездили, люди имели возможность приобретать хлеб в достаточном количестве. И э, на какой-то период всех это удовлетворяло. Но вечно ведь так продолжаться не может. Сначала было более двух тысяч маршруток, сегодня их уже где-то около 800. Хотя по транспортной географии их должно быть где-то полторы-две тысячи реально. Но ведь это бизнес. Бизнес живет по другим законам. Вот. Бизнес работает только там, где ему выгодно, где он получает прибыль. Если прибыли нет, он не может жить. Если мы получили жесткую тогда забастовку, я коротко напомню тогда разными криминальными э, путями э, практически заставили маршруточников запугиваниями, избиениями, это 2015 год, правильно? Это 2015 год, марта. начало марта месяца. То тогда мы поняли только одно: пока не будет альтернативы, не будет ничего. Почему? Да никто сюда э, с другими новыми маршрутками, какие бы они ни были, там, какого бы производства и так далее, не придет. Потому что это невыгодно. Частный бизнес работает только там, где выгодно. Поэтому мы очень альтернатива четко это понимали, что альтернатива, альтернатива – это городской муниципальный транспорт. Городской муниципальный транспорт должен быть в большом количестве. Он гарантирует качество пассажирских перевозок, он гарантирует отсутствие шантажа, он гарантирует перевозку льготных пассажиров, он все гарантирует. Поэтому денег тогда не было, как не было их никогда. И первые плоды небольшие децентрализации дали нам возможность, и сессия городского совета единогласно проголосовала вот, спасти город от, от маршруточного шантажа, хотя бы пока для начала троллейбусами и трамваями, и тогда по опыту города Винница, по советам наших коллег, городских голов, по тому, что мы изучили во многих городах, и больше всего в Виннице. Э мы постарались тогда дать поручение Николаевскому троллейбусному управлению и нашим службам, заместителям городского головы, найти возможность приобрести большое количество подвижного состава бывшего в эксплуатации. Понятно, что это не новый но он спасает город уже третий год и эффективно работает. Это дало возможность э, создать несколько новых маршрутов. Это дало возможность э, создать очень хорошую альтернативу маршруткам. И было приобретено в общей сумме 33 троллейбуса и 12 трамваев, которые по сей день все до единого нормально э, обслуживают пассажиров. Уже э, перевезены миллиарды людей пассажиропоток, имеется в виду, я не оговорился, не миллионы. Это невероятное количество пассажиропотока, и это 150 тысяч пенсионеров, которые ездят бесплатно, так закон им определяет, ведь еще нет монетизации субсидий. Это льготники, участники антитеррористической операции и все остальные. Нет проблем с этим. Однако, мы же знаем, что у нас есть корабельный район, в котором живет 80 тысяч человек, у нас есть Корениха, малая, Корениха, большая, у нас есть Матвеевка, есть многие другие, где необходимо водопой и так далее. Много очень микрорайонов, где нет ни, трам... ни трамваев, ни троллейбусов. И нам необходимо сейчас было продолжать эту практику. С таким огромным бюджетом, который нам дала децентрализация, что появилась в 2016, а сейчас в 2017 году, он уже просто невероятный, по крайней мере для тех, кто может сравнить буквально пару лет назад, можно было бы покупать по 3-4 единицы транспорта в год и уже двигаться в этом направлении. Появилась идея. Давайте Николаев электротранс, пусть к нему переходят маршрутки. Ну, с уже о такой ситуации говорили, о такой возможности говорили давно. Давно Ведь я говорил о такой возможности, потому тему. что я послушал э, одного из своих заместителей, а потом мы изучили этот вопрос более предметно. И Насколько это реально? Нереально. Почему? Э, вернее, реально в этой жизни все, можно что угодно делать. Э -э -э Весь вопрос, какие будут последствия от этого. Ну, потому что Николай Электротранс – это специфическое предприятие, которое на сегодняшний день является отдельным предприятием, обслуживающим пассажиров только электрическим транспортом. Оно живет за счет огромного количества государственных субвенций, э, которые выплачиваются за льготных э, пассажиров. И любая другая экономика, которая сейчас э, э, въедет в э, Экономическую составляющую, бухгалтерию электротранса Положат электротранс напрочь Если и создавать, надо создавать отдельное предприятие По пассажирским перевозкам коммунальное И в этом коммунальном предприятии Концентрировать полностью всю составляющую Другого вида транспорта, автобусов Средней вместимости и большой вместимости В том числе и маршруток И говорят, приходите к нам на электротранс, и вы будете работать. Нет, никто не придет. Никто не придет. Это уже проверено, и не нужно. <связать> нужно сейчас было приобрести какое-то количество автобусов средней вместимости. Нужно было эти автобусы в средней вместимости облечь в форму коммунального предприятия. И тогда бы водители увидели, что им лучше, что там водитель ⁇ это уважаемый человек, который пользуется всеми благами, льготами, защищен, получает больничные, отпускные, все остальное, никому дань не носит. Вот. Э -э, и пользуется всеми правами гражданина, как положено. Работает не в черную, платит налоги, ну, все хорошо. Вот. И тогда водители сами массово придут. Но еще существует понятие стратегии транспортного развития. А стратегию уже разрабатывали. Если помните, Роман Васюков и Владимир Медвежчайко разрабатывали ее, занимался этим Харьковский институт, платили очень серьезные деньги. Это все бумаги есть с транспортным Сегодня господин Турупалов, заместитель мэра, сообщает о том, что вот надо разрабатывать опять, надо 3 миллиона. Говорил он это полтора года назад или год назад. Это Ничего стратегия с места сегодня не актуальна? Ну, конечно. Она не просто актуальна. Но я слышу разные вещи. несколько лет тому назад на Она давно должна уже была э, существовать. Почему? Когда не было средств, и не было вообще возможности ничего приобрести. Все целевые программы, стратегии и так далее, они э, были нереальными. Сегодня они реальны. И там очень много всего наработано. Ее нужно только подправить и изучить. Это же несложно. Как делается стратегия транспортного развития? Как изучается пассажирский поток? Вот. Это несложная составляющая. Задача для системной, спокойной работы нескольких специалистов и специально в проектных в специальных учреждениях заказанного изучение каких-либо цифр пассажиропотока и других. Это где расположены у нас вузы, где у нас расположены крупные предприятия, где у нас расположены э, спальные районы, где у нас движение интенсивное, где у нас движение неинтенсивное, где у нас пассажиропоток замирает, э, как, допустим, в отдаленных наших э, районах Матвеевки и Коренихи где-то после 20.00 вечера, где он наоборот интенсивно увеличивается к вечеру, а днем на протяжении дня становится меньше и так далее ну, городская власть вновь избранная работает уже скоро два года и просто дождаться того чтобы маршруточники заявили о том вот давайте деньги опять и опять необоснованные цифры и эта игра она давняя Во, мы будем требовать 10 вы дадите нам 5 э -э, волки сыты овцы целы вроде власть хорошая отстояла Шантаж, а в то же время мы тут продержимся какой-то годик, а потом все Ситуация повторится снова. Повторится снова. Вот. Если сейчас качались, то влево, то вправо, то повышаем, то не повышаем, тренировали население, дергали всех в разные стороны, то я вам хочу сказать, что закончится это очень печально. Закончится это очередной забастовкой, трагической ситуацией. Так работать на сегодняшний день нельзя. Нужен жесткий контроль, и городская власть ее уважать же надо. Вот, ее будут уважать только тогда, когда есть взаимный диалог, не только с маршруточниками, но прежде всего с пассажирами. Никто с ними ничего сделать не может. Да, можно выехать. Как а вот почему недавно? получается так, что городская власть не имеет рычагов влияния на перевозчиков? У них, Они же все работают по договорам. И вот если просмотреть эти договора, наверняка многие пункты не выполняются. У городской власти неким их заменить. Вот они и никакого влияния не имеют. Неким заменить. А для чего заключаются такие договора? А Нереально. договора заключается, и там оговорено полностью все условия, которые надо выполнять. Обеспечение а власти... подвоза льготного населения, да, да, да. обелечивание, да. состояние транспорта должно Все быть прописано, ничего не делается, городская власть не в состоянии на сегодняшний день, так как у нее нет альтернативы, вот, влиять на них, потому что их заменить неким. Поэтому, когда мы это поняли в условиях абсолютного безденежья, Первый очень существенный шаг мы сделали. Мы дали 45 трамваев и троллейбусов и очень серьезно притихли тогда господа, владеющие маршрутным бизнесом. Они же были уверены, что все это будет продолжаться, что будет теперь появляться новые автобусы, новые троллейбусы, новые трамваи. Но все это должно быть правильно посчитано, изучено, эффективно использовано и так далее. Вот вчера слышу разговор сейчас же модно через Facebook общаться, вот мы подписали, прошло государственную экспертизу в Министерстве финансов, наша заявка на кредит ЕБРР, теперь Николаев получит и дальше пошел поток. Трамваи, троллейбусы, автобусы. Это вы комментируете пост господина Трупалова? Да, я прочитал его и, к сожалению, что вызывает ваше удивление? Горько иронио? улыбнулся. Горько улыбнулся. Да потому что вообще-то. У нас что, население города Николаева, дураки это деньги всех Николаевцев. Если вы говорите об этом, то говорите четко и конкретно, что к такому-то времени будет приобретено такое-то количество троллейбусов, будут открыты, такие-то, такие-то маршруты. На основе изученного потока мы собираемся приобрести 20 автобусов большой вместимости, которые будут перевозить, перевозить по 250 пассажиров, которые будут, маршруты будут такой-то протяженности, тариф предполагается такой-то, такой-то, а все остальное это, извините меня, лозунги и болтовня. Какие реальные шаги, на вашу, по вашему мнению, должны быть предприняты городской властью вот в данной ситуации? Для того, чтобы изменилось. Они должны э, найти на полках запылившуюся стратегию, разрабатываемую еще при Владимире Дмитриевиче Чайке, вот, изучить полностью ее всю, посмотреть, насколько она на сегодняшний день актуальна, не актуальна. В конце концов, найти этих разработчиков, пообщаться с ними, привести их, посмотреть. И с минимальными затратами, вот, на основе... Э, уже наработанных цифр, материалов и фактов, ведь до того, как появились такие господа, как Турпалов и многие другие, здесь же работали люди, и город жил. И господин Сенкевич, который говорит, что 25 лет его превращали в руины, и тут, слава богу, спаситель, ну, в конце концов, ну, должен понять, что так не может быть что люди же оценивают по конкретным делам, а не по риторике. Сколько же надо потерпеть? Ну вот уже бюджет исчисляется миллиардами. Сколько еще надо потерпеть? Владимир Медвечайка, знаете, как говорил, вот мы приходили к нему, когда работали в тяжелейших условиях, страшнейших финансовых кризисов мировых и так далее, когда у нас были политические катаклизмы в стране. Да и мне это досталось очень большой, <laughs> в большом объеме. Он как говорил, мы приходили, он говорил, надо сделать это, это и это. Мы говорили, нет средств. На что Владимир Дмитриевич отвечал, если бы у меня были деньги, мне бы заместители были не нужны. Мне бы был нужен только главный бухгалтер. Вот. А здесь невероятное количество средств, которые можно эффективно использовать. Вот. А мы все читаем посты в Фейсбуке. Вы против повышения тарифов на проезд в маршрутках? В таком виде, да. В таком виде, да. Уже грабли на эти наступили, уже э, один раз такая тяжелейшая забастовка была. Кстати, она была не так, как сейчас. Сейчас же не было никакой забастовки. Сейчас вышли, там, инициативная группа, как бы сделали легкий-легкий такой какой-то акцент и ушли. Это просто утром в 6 утра, тогда встали, а город парализован. Не предупреждали, не объявляли. Я же говорил, какими способами действовали криминальными для того, чтобы остановить всех. Э, вот. Мы сломали им хребет. Тогда мы их заставили на следующие сутки выйти и так далее. Но э, вы поймите, этот шантаж, он всегда заканчивается одним и тем же. Их победой. Их победой в той или иной степени, пусть небольшой, но победой. Почему? Да потому что выхолощенная городская власть вот, тогда, когда у нее абсолютно нет денег, но есть авторитет. Сегодня все наоборот. Деньги есть, авторитета никакого. Не за горами отопительный а сезон. Хочу вот еще поднять одну проблему, которая актуальна для нашего города. Ситуация на Николаев обл. теплоэнерго. Зимой его передали с баланса области на баланс город. Начали передачу, процесс передачи. Сейчас этот процесс затормозился. Что будет с предприятием по вашему? Почему происходит то, что происходит? И будет ли тепло в городе в этом году, этой ну, зимой? Во-первых, никакого процесса передачи никто не начинал. А вот. что произошло? Как обычно, поговорили. Как о передаче? обычно, поговорили. Ну, сейчас модно так. Сейчас почему-то вот эта система называется работа. За это еще зарплату получают. Поговорили. Да еще в шестом году мы принимали решение, которое давало э, согласие нашего городского совета, города Николаева, принять облтепло. Почему мы хотим его принять? Потому что... Почему нам его хотят отдать? Для это неправильно. Это наша инициатива. Городская была. И принять его в городскую коммунальную собственность – абсолютно правильная идея. И я хочу сказать, что э -э, это проговаривалось и при Николае Петровиче Круглове, это обсуждалось и были возможности при Вадиме Ивановиче Мерикове, но надо отдать Алексей Алексею Юрьевичу Савченко, он принял жесткое волевое решение, это долгожданный вот, и нужный очень акт, принять в коммунальную собственность. Но опять такие. Как это сделать и почему это нужно? Дело в том, что все городские сети, 60% вот, многоэтажных жилых домов и бюджетных учреждений на 60% отапливается облэнерго. И э, облэнерго уже как областное предприятие себя изжило. Мало того, городской э, бюджет не имеет права по бюджетному кодексу вкладывать средства в областные предприятия. Нельзя по бюджетному кодексу производить финансирование из разных бюджетов. Поэтому его надо передавать нам, нести за это полную ответственность городу нужно, потому что это огромное количество, много-много десятков километров сетей. Это большое количество котельных, их там десятки, десятки, десятки. Это масса проблем. А после этого надо начинать заниматься тем, о чем говорили наши коллеги, это модернизация обл. теплоэнерго. Как его модернизировать? Это надо ставить современные энергосберегающие котлы, это надо где-то закрывать какие-то котельные, переходить на индивидуальное отопление, потому что там много километровые сети с огромными потерями и многое-многое другое. Город Николаев является главным абсолютным практически сегодня потребителем услуг этого предприятия так оно и должно быть городским и городская громада должна вкладывать в него средства инвестировать в него развивать его ради своего же блага ради того чтобы было тепло и чтобы было, самое главное, как можно дешевле, недорого для каждого горожанина, особенно не очень платежеспособного. Однако то, что происходит сейчас, это опять-таки то, что власть опять прохлопала э, или проморгала все. В феврале приняли решение, палец о палец никто не ударил, никто актов сверки никаких не делает. Депутаты никто... Горсовета должны были решить Нет, этот вопрос? депутаты все решили давным-давно дальше этим занимаются Зачем структурные стоит? подразделения исполкома городского совета, а именно управление коммунальной собственности раз, департамент жилищно-коммунального хозяйства два как специализированное учреждение, да, собственно, и все. Вот. Ну и, естественно, это должны финансовые наши органы к этому привлекаться. Это надо было просто взять полностью перечень, сверить его и начать элементарный документальный процесс передачи, предъявляя соответствующие требования, взаимные претензии. Если бы это начали делать сразу, то мы бы уже давным-давно пришли к подготовленной проблеме. А сегодня вдруг, как обычно... Как бывает вдруг неожиданно, вот как сказал Александр Федорович Сенкевич, зима все равно придет. Ну да, конечно, придет. Если бы у меня не было многолетнего опыта пуска тепла в городе Николаеве, я бы сейчас постеснялся это говорить. Я знаю все эти проблемы и лично их решал. Я хотел, чтобы с таким огромным бюджетом это было бы лучше. И смею вас уверить, на каждом эфире я бы только аплодировал городскому голове и его замечательной команде. Э -э ну, пока в кавычках замечательный. Сегодня это не получается. Приходит заместитель, который курирует жилищно-коммунальные вопросы на депутатскую комиссию и говорит, деньги нужны. А сколько надо денег? Дальше идет поток. Из десятков миллионов цифр. Там должны, мы не должны, мы должны, мы не должны, мы не должны, мы должны, мы должны, мы не должны. Вот и того надо 60 миллионов, 50 миллионов, 40 миллионов, 20 миллионов, 10 уже давали, никто не отчитался и так далее. Это что такое? Это страшно слушать. И граждане, которые еще не в полной мере понимают, как жонглируют десятками миллионов, вот, они не понимают ситуацию. Вот тест так посчитал. А кто еще это проверил? А кто еще посчитал? А кто еще чем занимался? Да, кинулись. Процесс передачи осуществляет к августу месяцу. Через два месяца начало отопительного сезона. Август, сентябрь, до свидания. Вот и ситуация будет. Дай бог, чтобы сейчас высокая степень ответственности предприятия «Облэнерго» и компетентность наших профильных структурных подразделений вывели эту ситуацию из сложнейшей, которой подобного рода никогда не было. В отопительный сезон такие вещи делать крайне опасно. И, наверное, для этого надо так напрячься, чтобы ничего не было. И опять скажут, депутатские комиссии пусть рассмотрят, депутатские комиссии пусть занимаются, депутатские комиссии у нас работают вместо исполнительных органов власти. Они более скрупулезно, более системно, более серьезно, владеют предметом. Вот. И не могут дозваться заместителей городского головы, которые как... Попрыгунья стрекоза летают по стране в поисках неизвестно каких благ для города Николаева, при этом вот, э, затрачивая огромное количество средств на командировки и так далее. И вообще не находятся на работе некоторые заместители. Ну, это нонсенс. Ну, я думаю, нам и это надо пережить. Давайте продолжим тему зимы. Проблема с необходимостью термомодернизации наших коммунальных Учреждения, это детские сады, это больницы, школы. Только вот совсем недавно был создан департамент энергоэффективности, и они начали работу в этом направлении. Я знаю, что вы, еще, будучи городским головой, предпринимали попытки осуществления. Попытки? Мы работали по программе, без всяких попыток. Это было четко. Программа целевая, просто это было на, на да. программы Мы занимались термомодернизацией. Э внешкольных учреждений. Мы тогда сделали по этой методологии 4 детских сада. И 5 детский сад, 143-й, который благодаря нашим невероятным усилиям, мне и моей команде, был построен в конце 2014 года. Он уже был со всеми нормами термомодернизации сделан. Фактически, вот теплопотери там сведены к абсолютному минимуму. Там огромная экономия. И дело тут не в создании департамента теплоэнергоэффективности это в большей степени не заслуга городской власти, это заслуга депутатов городского совета, которые объединяются в одну фракцию, которые просто фактически вытребовали себе такое отдельное подразделение, мотивируя тем, что это их предвыборная программа, хотя я не понимаю, вот, у всех предвыборная программа одна, вот, это развивать город Николаев. И ну, коль уже так случилось, ничего страшного в этом нет. Просто им же работать тоже не дают этому департаменту теплоэнергоэффективности. Они только кадры смогли набрать буквально совсем в недавнее время. А когда было принято решение о структуре, мы уже и забыли, да? 200 чиновников целых набрали. Кстати, о чиновниках. Да, 200 чиновников набрали. Знаете, кто у нас там чиновники? Вот уборщицы у нас в штат обратно вошли. Вот в горосполкоме скажите, в свое время мы сократили все, что э, не должно быть, не иметь никакого отношения к управлению. Дальше в бюджете были предусмотрены средства нанимать соответствующий коллектив, убирать здания, да? Мыть полы, пылесосить, подметать. И что? Вот, вернули опять в штат десятки уборщиц. Ну, у меня слов просто нет. Это по-европейски, да? Это по-европейски. Это так, как нам заявляли. У меня есть еще один к вам вопрос по поводу последней сессии. Вопрос о принятии решения э, России страной агрессором. Что произошло на сессии? Почему произошло то, что произошло? все идет от того, как отнеслись к подготовке этого вопроса. Была инициатива Сергея Танасова, вполне справедливая инициатива. Сергей Танасов – это глава Березанской районной государственной администрации, но это сегодня. А в 2014 году это боец э -э, вооруженных сил Украины, это киборг, который защищал Донецкий аэропорт, это человек, который э -э, вынес все тяготы войны на себе, это прекрасный Парень, наш боевой и вообще во всех смыслах друг и товарищ, э -э, очень искренний. Э -э, и он э -э, предложил городскому голове рассмотреть этот вопрос на, на сессии городского совета. Городской голова должен был, я об этом часто говорил, должен был, обязан был, так как он лидер городской громады, вот, посоветоваться со всеми, в первую очередь с Сергеем Танасовым, вот, определить каким должен быть текст этого решения, ведь оно декларативное, оно же не несет в себе никаких решений по бюджету, либо по коммунальной собственности, или земле, или э, пассажирскому транспорту, или по подаче тепла, это декларативное решение. Вот. Это решение должно было быть единым. Вносить его должен был городской голова и никто другой. Это своеобразный рейтинг городского головы в депутатском корпусе, как минимум. А депутаты представляют полумиллионное население. И должен быть единый проект решения. Кроме этого, надо было, наверное, на сессии все-таки вспомнить о том, что необходимо отдать дань уважения погибшим воинам. Ну, желательно было бы, конечно, это было бы правильно, объявить минуту молчания. Сколько можно уже подсказывать такие простые элементарные вещи. Вместо этого на сессии произошло шоу. Вот. Причем ни одного решения городского головы не было. Я э, цитирую Александра Федоровича Сенкевича. Одно решение приготовили депутат Танасов еще с коллегами. Второе решение с ночи до утра приготовила комиссия. Третье решение подготовила самопомощь в лице депутата Светланы Тарановой и так далее. Вот, а где же решение городского головы? Вы знаете, я когда-то шутил по поводу того, что, может, никто не сомневается в его позиции. А сейчас я уже не знаю, шутка ли это была. Вот, городской голова отнесся к этому, ну, мое мнение, поверхностно, совершил очень большую ошибку, чем чуть было не расколол зал, и мало того, что сессия началась на час позже, потому что почему-то Александр Федорович позволяет себе ходить где угодно и сколько угодно, ничего не объясняя при этом, кстати, никому. Мало того, что два часа обсуждалась повестка дня, хотя этот вопрос был очень важен, мало того, что никто не оказывал никаких эмоциональных воздействий на депутатский корпус, как это было ранее в те годы, но, повторюсь, тогда 15 далеком году. Это решение готовил я. Вот. Помогал мне в этом Вадим Иванович Мериков. Помогала мне в этом Елена Васильевна Киселева. Помогали еще ряд очень уважаемых людей, депутатов. Было проговорено со всеми до едиными депутатами. По несколько раз. Все. Вот. Шел видеоряд погибших воинов. К сожалению, так Случилось в те годы, что очень часто были похороны, которые тогда еще и ну, так тяжело все это было. После этого э -э, прозвучал реквием Кача. Вот зал около семи минут стоял неподвижно в э -э, скорбном молчании и ждал э -э, окончания реквеема. После этого было вынесено на голосование. Ирисаевич, большое спасибо вам за то, что пришли. Спасибо за эту беседу. А нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Юрій Гранатуров, співголова всеукраїнської партії наш край, міський голова Миколаєва 2013-2015 років та депутат Миколаївської міської ради. До зустрічі.